Камин. Все заканчивалось тихим августовским вечером. И день, и месяц, и лето очередного года. Мухин сидел на балконе, в кресле качалки, с Савелием на руках, окруженный горшками с базиликом, луком, остатками перезрелых томатов и огурцов. За окном в вечернее небо врезались спирали и обломанные параллелепипеды сити. Сибиряк Сява, непоколебимый, самостийный, к старости смягчился, сам забрался на руки, подставил свой мохнатый живот, чеши не ленись, задремал, раскинув лапы. На подоконнике в фонаре горела китайская лампа, имитирующая огонь. Из комнаты доносилась любимая органная прелюдия и фуга Генделя. Мухин встал, подложил в камин еще пару березовых полежков, вертикально, у стенки. Камин поддыбливал. Соорудил его печной мастер Серега лет 20 назад из чудом добытого облицовочного кирпича. Это был его первый камин, оттого порой и поддымливал. «Эх, дед, помер, а секрет не передал», — поведал тогда Серега, практически процитировав известную фразу из фильма Тарковского. Камин жил своей неспешной жизнью, обрастал украшениями, канделябрами, подсвечниками, фонарями, горшками, раковинами, вазами и прочей мелкой, порой неуместной утварью. Особенно гордился зеркалом в настоящей итальянской раме, в котором отражалась вся жизнь веранды за эти годы. И старые институтские друзья Мухина, и какие-то новые, порой случайные. Много их было, всех не упомнишь. Тихо грелись у огня, плясали, пили, ели и растворялись в пространстве. Где-то там, за пределами веранды. Потом зеркало, видимо, замутненное от бесчисленных отражений, заменили на большое латунное блюдо, привезенное из Америки. Вся веранда с обеденным столом, лавками, шкафами и полками, сооруженными Мухиным, да и сам камин пропитывались звуками органа Генделя. Звуки не отражались, нет, они поднимались и опускались. Они сливались с треском дров и оседали на лицах гостей, меняя их выражение, втекали в бокалы густого тонинного вина и растворялись в приоткрытых окнах, смешиваясь с концертом ночных сверчков, лягушек и радостным соло ручья. Мухин пошурудил догорающие угли, взял бокал недопитого мальбека и подошел к окну. Чуть правее огромная, совершенно круглая луна пыталась прорваться сквозь несущиеся облака. Какое-то время ей удавалось, но потом луна исчезла. Ее поглотила туча, нависшая над сосной. Угли в камине почти погасли. Они напоминали далекую галактику, которая удалялась и удалялась, превращаясь в точку, потом и вовсе пропала. Мухин сидел на балконе, глядя на лампу. Сява по-прежнему дремал, чуть поуркивая, раскинув белые ботфорты своих лап. Сити вдали полыхал инфернальным свечением, из комнаты по-прежнему доносилась любимая ре минорная прелюдия и фуга Генделя. Пруд.
Мухин сидел у старого заросшего пруда за домом, с проступающим сквозь ряску скелетом сучьев и ветвей, двумя покосившимися пару раз смененными мостками. Четверть века тому Мухин решил восстановить старый деревенский пруд, пришедший уже в полутвердое состояние, и обратился к Мише Белякову в соседнем селе Нинорово, у которого был еще трактор с ковшом, да не свой, а по тем временам колхозный. Мухин долго стучал в дверь. Наконец выполз Миша в семейных трусах. На вопрос о стоимости работы Миша только и ответил: «Какой?». Мухин жестом обрисовал размер. Но Миша попросил повторить. Долго что-то вычислял и, наконец, вымолвил: «Так 4 бутылки». Но велел зайти в правление и оформить бумагу. Трактор-то не свой, дачникам за деньги. В Савельево приехал к вечеру. Походя поинтересовался, сколько Мухин заплатил. 70 рублей. «Ну, я дурак. Лучше бы мне отдал. Это же море вина!» Начал копать. Не весь пруд, конечно. Тут 3-метровым ковшом не обойтись. Небольшую часть, 5 метров в диаметре. Вскоре трактор заглох. Из уст Белякова вылилось невероятное переплетение из 4-5 слов, в котором Мухин разобраться не мог, но понял, что связано с каким-то маслом. И Беляков, как человек честный, взял только 2 бутылки. Остальную часть пруда раскапывал уже настоящий экскаватор из Мышкина с 6-метровым ковшом, но и тот не до конца, поскольку ехал полдня, и солярка походя поубавилась. Годы. Какие только воспоминания, какие тени не проносились над прудом, присаживаясь и загорая на мостках, качаясь в надувных лодках, кувыркаясь в воде, выуживая подросших карасей, тени друзей, пьющих пиво с копченой рыбкой в перголе-купальне, разъехавшихся по странам, а то и покинувших наш мир. Пруд оброс ломкими ивами, роняющими свои листья и ветки. Лет 10 назад кто-нибудь еще осмеливался прыгнуть в ряску после парной и пива, выскочить и бежать в душ. В мае пруд, наполнившись талыми водами, пытался вздохнуть, выйти из берегов и отразить все вокруг: дом, колодец, ивы, мостки. Так, напоследок, напомнить о себе или о жизни, Бог весть.